Депутат парламента, председатель благотворительного фонда «Помним» Леонид Лагербая и член правления фонда Индира Варданя побывали в городе Горно-Алтайск Российской Федерации, где встретились с родителями Виталия Вольфа, которому посмертно присвоены звания Героя России и Героя Абхазии. Поездка была осуществлена к 30-летию победы в Отечественной войне народа Абхазии и к 15-летию со дня признания Российской Федерации независимости Республики Абхазия. Мы приехали сегодня сюда, в Республику Горный Алтай из Абхазии, посетить родителей Виталия Вольф, единственного человека во всем этом мире, который носит звание Героя России и Героя Абхазии. И не приехать мы сегодня сюда, естественно, не могли. Я просто хочу напомнить нашим зрителям, что Виталий Вольф погиб в ночь с 27 на 28 марта 1993 года. Значит, у нас в селе Нижняя Шера в Сухумском районе была сейсмолаборатория, которая оценивала сейсмотолчки и так далее во всем мире практически. Охрану этой лаборатории вело как раз то подразделение десантное, в котором находился Виталий Вольф. И он командовал подразделением связи. В марте 1993 года гвардии старший сержант Виталий Вольф был командиром отделения связи 3-го парашютно-десантного батальона 345-го отдельного парашютно-десантного полка ВДВ России, который дислоцировался в Гудауте. В составе российских миротворческих сил в Абхазии батальон обеспечивал связь 7-й парашютно-десантной роты. Перед ротой была поставлена задача по охране 24-й сейсмологической лаборатории в селе Нижняя Шера Сухумского района. После неудачной мартовской наступательной операции Вооруженных сил Абхазии по освобождению Сухума в ночь с 27 на 28 марта грузинская сторона начала артиллерийско-минометный обстрел сейсмологической лаборатории, которая находилась недалеко от линии Гумесинского фронта. Кабельная связь была нарушена, а радиосвязь в военных условиях не работала. Это означало, что охранявший станцию 3-й парашютно-десантный батальон остался без связи, и доложить о ситуации в 7-ю роту в Гудауту не было возможности. Виталию Вольфу ценой своей жизни удалось восстановить связь. Ему было 20 лет. Март месяц 1993 года очень тяжелый период для нас, для жителей Абхазии, потому что 16 марта у нас была неудачная попытка штурма нашей столицы, города Сухум. Погибло много наших людей, и, в общем, такая атмосфера была не лучшая. Грузинские формирования, они попытались воспользоваться этим моментом, но получилось так, что у них на пути продвижения в сторону Гудаута, штаб был нашего сопротивления, стояла вот эта лаборатория. И чтобы двинуться на нас, в принципе, надо было лабораторию убрать. Там совершенно небольшая территория, где-то гектар. Этот гектар был усеян минометными взрывами, повредили линию связи. И практически получается так, что подмоги ждать было неоткуда. И вот Виталий с ценой собственной жизни восстановил эту связь, сам погиб. Значит, сумел сообщить в Гудауту, где размещался 345-й гвардейский полк парашютно-десантный. Оттуда прилетели ударные вертолеты, атака была отбита. Вот за этот подвиг в июле 1993 года ему было присвоено звание Героя России. Если бы тогда грузинские формирования прошли бы эту базу, у них была бы открыта дорога на Гудаут. Там, где находился Владислав Ардзенбаль, лидер Абхазского национального освободительного движения, ее президент, там, где находилось огромное число беженцев и так далее, то есть последствия были бы просто катастрофичны. И осознавая все это, то, что Виталий ценой своей жизни не только сохранил жизнь 120 десантников, которые там были, а исключил возможную даже теоретически атаку на Гудауту, тогдашнюю нашу столицу. О подвиге Виталия Вольфа, который был совершен в марте 1993 года в Нижней Шере, жителям Абхазии стало известно спустя 20 лет после окончания войны в 2013 году. Руководству страны о подвиге парня из Алтая рассказал генерал-полковник Александр Чиндаров, один из 3 ключевых руководителей военной миротворческой операции в зоне грузино-абхазского конфликта, первый заместитель командующего воздушно-десантными войсками Российской Федерации в 1991-1997 годах. Для нас в Абхазии эта история громко прозвучала в 2013 году, в год 20-летия завершения нашей войны, благодаря генералу Чиндарову,
который много об этом рассказал. И вот уже 27 сентября президент Республики Абхазия присвоил ему звание Героя Абхазии. Срока давности подвигу нет. Совсем недавно мы подписали указ о присвоении звания Героя Абхазии вашему сыну за геройский поступок. Мы делаем не только от тех людей, которые имеют право подписывать такие документы, это считайте, что под этим указом подписалась вся Абхазия. Его память была увековечена и раньше, немного, еще в апреле 2013 года. Нижнеишерская средняя школа, которая находится на территории вот этой базы, где погиб Виталий, была открыта мемориальная доска. Я тогда был премьер-министром, и у меня была высокая честь открывать эту доску. Потом, значит, в Гудаутах, где располагался во время войны 345-й парашютно-десантный полк, а сейчас находится 7-я российская военная база, был открыт памятник в 2016 году, бюст такой его, Герой России, Герой Абхазии Виталий Вольф. Кроме того, Союз десантников Абхазии, у нас есть такой Гумистинский мост, где вот самые ожесточенные бои были, и там сделаны портреты многих ребят, которые погибли за Абхазию. И вот Союз десантников Абхазии установил там и его портрет тоже. Мы это помним. И почему мой приезд именно вот в эти дни связан? Дело все в том, что 26 августа этого года исполняется 15 лет, как Российская Федерация признала Абхазию. Это было очень тяжелые времена. Саакашвили двинул войска на Цхинвал. Вот, и у России, в принципе, не оставалось выбора. Либо сдать, что подвергло бы и осетины, и затем нас колоссальным просто жертвам, либо признать. И Российская Федерация признала Республику Абхазия. И вот я считаю, что подвиг Виталия Вольфа, Героя России, Героя Абхазии, вот один из таких основных камней в этой дружбе. Хочу сказать еще, какую цену отдали российские миротворцы за то, чтобы был мир в Абхазии. Вот после того, как война завершилась, с 1994 года и до признания они стояли на линии разделения между нами и Грузией. Значит, более 100 человек их погибло. Мы это знаем, мы это помним. И я думаю, очень показательно, что сегодня там, на Украине, и воюют наши абхазы. Их немало, к сожалению, гибнут ребята. После гибели Виталия отец и мать вместе с его младшими сестрами выехали в Германию, но родители затем вернулись на родину. Сейчас они живут в Горно-Алтайске. Сестры остались за границей. Александр и Людмила Вольфы показали кубок памяти Виталия Вольфа и медаль, которые награждали победителей турнира по карате Фудокан в Абхазии в 2022 году. Родители были удивлены появлением представителей Абхазии в Горно-Алтайске и в то же время благодарны, что подвиг сына ценят в республике. Приятно и грустно. Знаете, да, что с одной стороны очень приятно, что далекая Абхазия помнит паренька русского, который там сложил жизнь во имя свободы Абхазии. Ну, вот. А с другой стороны, ну жалко, что его нету. Ну. Поэтому мы очень благодарны Абхазии за то, что она помнит. Прилетели сюда за 6000 километров, чтобы посмотреть, как тут родители, чем дышат, как живут и так далее. Ну, очень приятно, конечно, такая забота на уровне государства. Героями случайно не становятся. В нештатных ситуациях не всем дано принимать быстрые и правильные решения. Виталий Вольф с детства был изобретательным, неординарно мыслящим. Родители вспоминают, что Виталий с малых лет помогал по хозяйству, брал на себя ответственность за младших сестер, был заботливым сыном. Он был очень изобретательный, очень добрый, очень заботливый к своим сестренкам. А вот насчет изобретательности и насчет мечты его летать или быть парашютистом, десантником, это проявлялось еще в начальных классах. Ему было буквально 10-12 лет. И однажды он пришел вот с такими глазами и: «Мама, сделай мне крылья, я хочу летать». Я опешила, а мы жили в деревне. Но у мужа был запас картона
такого плотного. И я начала делать крылья. Вырезали большие крылья, приделала резинки, чтобы руки вставлять. А откуда, говорю, будешь прыгать? Он говорит, с сарая, давай с сарая. Вот мы пошли за сарай, и он с этого сарая прыгал с этими крыльями и махал. Он умел очень много, он помогал мне очень хорошо, и ответственный какой-то вот. Вроде мы и не воспитывали его так, что... Ответственность. А вот да. Он такой был заботливый, такой все, чтобы все было нормально. Потом я заметил, что он, если что-нибудь делает, он всегда старается, ну я ему еще долбил, конечно, что всегда старается сделать хорошо. Я ему всегда говорил, делай, насколько тебе талант Бог дал, вот настолько хорошо и делай. Не меняй никогда себя на более дешевые вещи. В школе, помню, он когда 8 классов кончил, ну, как и я его просил, чтобы только на тройке учился, он на тройке учился. Он учился там на Яровом в элитной школе, номер 14, туда детей специально всех собирали, лучших со всех школ. Директор вопрос поставил ребром. Либо другая школа, либо он в нашей школе не учится. Ну и мы решили, что пусть он идет в училище. Он ушел в училище, потом, да, учительница сказала, вы знаете, если бы даже он был абсолютный двоечник, я бы все равно его, если бы была моя воля, я бы его все равно в классе держала. Ну, я так удивился. Обычно учителя так никогда не говорят, да? Я говорю, а почему? Она говорит, когда пришел в класс ваш сын, а у нас же все тут дети, не просто так, да? Вот. И был очень недружный класс. То есть вот скандалили какие-то вот между собой все время какие-то были терки, так скажем. А когда пришел ваш сын, наш класс стал самый дружный. Почему это получилось? Она говорит, я не знаю, но это получилось. Это было так. И я очень сожалею, что он покидает этот наш класс. Ну, так вот. То есть что-то было в нем такое, наверное, необычное, хотя как бы в потоке жизни мы это не замечали. Депутат парламента, председатель благотворительного фонда «Помним» Леонид Лакербай поделился впечатлениями о поездке к родителям героя Виталия Вольфа. В середине этого месяца я, как председатель благотворительного фонда «Помним» и член правления фонда Индира Вардания, летали в Горный Алтай. Поселок такой есть, Соузга, по Чуйскому тракту, где живут родители Виталия Вольфа, единственного человека на всей нашей планете, который является героем России и героем Абхазии. Обе награды были ему присвоены посмертно. Вот то тепло, с которым нас приняли, ну, невозможно просто описать. Удивительное место, где они живут. Если не знать, где ты находишься, можно сказать, что это чисто абхазский двор. Утопал в огромном количестве цветов. Очень теплые родители, очень тепло говорят об Абхазии. Они были здесь 10 лет назад. Мы от имени президента Аслана Георгиевича Абжания пригласили их посетить Абхазию. В этот раз они нас не отпустили. Сам, за рулем, вместе с супругой повозили нас по Горному Алтаю, необыкновенно красивые места. Посетили мы в том числе Манжирок, такое место, которое сейчас будет курортом мирового уровня. И самое главное, мы улетали рано утром из аэропорта Горно-Алтайска, и несмотря ни на что, он приехал нас провожать туда. Вот то тепло, которое мы видели, посещая родителей добровольцев на Северном Кавказе, не меньшее тепло было здесь. И нам было это очень приятно. И самое главное, что все это накануне 15-летия признания нашей независимости. И мне кажется, очень знаково, что в основе вот этого нашего стратегического партнерства лежит не просто политические, значит, вещи и так далее, а вот лежат такие истории, как история Виталия Вольфа. И я еще раз, пользуясь случаем, хочу поблагодарить и должен сказать, что должен выразить огромную признательность тем, кто помог нам организовать эту поездку. Это постоянное представительство Республики Горный Алтай в Москве, Лозовая Ирина Петровна. Это руководитель телерадиокомпании «Горный Алтай». С их помощью мы смогли осуществить полноценный визит
с полноценной записью, которую представим нашим зрителям. Леонид Лакербай подарил родителям Виталия Вольфа символичный подарок – памятную монету Национального банка Абхазии «Фазиль Искандер». Он отметил, что Искандер – человек, который сделал многое для сближения наших народов, писатель абхазского происхождения, который писал на русском и прославлял Абхазию. Спасибо огромное. Вообще, конечно, здорово, что помнит страна своих героев, я так скажу. Страна, которая забудет своих героев, она перестанет существовать.